Сегодня начнутся ремонтные работы по восстановлению моста в Буйнакске. Реконструкция объекта планируют завершить в ноябре 2019 года. Напомню, обрушение строившегося объездного дорожного моста произошло в конце прошлого года. Тогда пострадали 3 рабочих. По версии Главного управления МЧС России по Дагестану причиной инцидента стали нарушения правил строительства объекта. Позднее Следственный комитет России по Дагестану возбудил уголовное дело по факту нарушения правил безопасности при ведении строительных работ.